Привет, друзья! Больше месяца не было новых видео на канале, поэтому сегодня я решила вас порадоваться очень вкусный рецепт холодного испанского супа под названием гаспачо. У нас температура на улице уже зашкаливает 42 градуса по Цельсию. И честно, данный вид супа очень идеально подойдет для таких жарких летних дней. Но давайте не будем терять время, как всегда следите за руками и поехали готовить вкуснейший гаспачо. Этот суп готовится очень быстро и без лишних хлопот, даже ребенок справится. Для гаспачо используется перец. Вы можете взять или зеленый, или красный. Я выбрала красный под сортом капья. Он более сладковатый и более мясистый. И в этот вид супа используется свежий перец. Но я, как всегда, пошла чуть дальше. Я его приготовлю на газовой плите, так чтобы он, знаете, получил такой вкус дымка. Именно этот вкус дымка придаст нашего супа очень интересный и необычный привкус. Ну все, готовим. Включаем плиту и просто кладем перец сверху. Он сейчас начнет так трещать, пищать, но мы на него не обращаем внимания. Он должен стать черным цветом. Слышите, он уже с нами разговаривает. Пока перчик там жарится, мы подготовим наши томаты. Я взяла два вида. У меня здесь розовый, я их очень люблю, они такие, знаете, более сочные. И обычный красный томат. Они более мясистые и менее сочные. Нам нужно вот так разделить на 4 части, и попку обязательно мы убираем. Она нам ни к чему. Убираем дальше наших попочек, наших летних попочек от наших летних томатов. Так, убрали. И можем еще разрезать, например, на четвертинки, если слишком большой томат. Помешаем в наш блендер. Если, конечно, вы хотите, или если вам, например, не нравится кожица томатов, вы можете их утопить в горячей воде где-то на 30-40 секунд, потом помешаем в холодной воде, и кожица очень легко снимается. Но здесь кожица очень тоненькая, поэтому она нам не будет мешать в нашего супа. С томатами мы практически закончили. Теперь нам нужен огурец. Огурец мы вычищаем от кожицы. Вот так. Огурца нужно небольшое количество. У меня где-то около 50 граммов. И разрезаем на вот такие половинки. И добавляем к нашими томатами. Чеснок. Нам нужно где-то 3-4 зубчика. Добавляем. Добавляем сюда лук-шалот. Вы можете взять любой лук, который вам больше нравится, но лично я предпочитаю шалот, потому что он более нежный. Нам нужно где-то пол луковицы. Вот так. И смотрите, вот эти штучки, вот эти, видите, зеленые штучки, мы их убираем, потому что они придают луку, неприятный такой привкус. И вот здесь чуть-чуть есть. Тоже убираем. Это тоже убирается и к чесноку, если вы их находите в серединке. Все, добавляем. Пока мы этого все добавляли в смесительном стакане блендера, наш перец уже готов. Поэтому мы берем фольгу и отправляем наш перчик. Смотрите, какой он черный, чтобы он чуть-чуть отдохнул под фольге. Вот так. Хоп-хоп-хоп, оставили. Буквально 2-3 минуты после этого вот эта кожица черная просто под проточной водой снимается на ура. Пока вот этого все оставляем, и нам нужно вот такой сухой хлеб. Почему нужно, чтобы хлеб был именно сухой? Потому что у него нет лишней влаги. И вообще гаспачо это тот вид супа, который раньше, когда люди оставался ненужный хлеб, то есть сухой, чтобы его просто не так выкидать, они его использовали в данный вид супа. Он дает текстуру и делает его более сытным. Поэтому
нам нужен такой хлеб. Теперь нам нужно его нарезать. Ич. Ич. Или побороться с ним. Сейчас я возьму нож для хлеба. Может быть проще. Вот какой нож для хлеба. Видите, у него вот такие зубчики. И когда с ним резать, хлеб должен быть легче резаться. Да. Он легче режется. И убираем вот это грубая корочка. Вот так. Нам хлеба не нужно много, где-то на то количество, которое я использую, где-то 50 грамм. Вот так. Хоп. И хоп. А из этого можно сделать сухари. Панировочные, я имею в виду. Это вот так разрезаем и добавляем к нашей гаспачо. И часть хлебушка нам нужно, чтобы нарезать на мелкие-мелкие кубики. Мы их приправим и сделаем вкуснейшие крутоны. Они нам нужны для подачи. Поэтому нам нужно теперь резать тоненько. Где-то вот такие слайсики нам нужны. Если по сравнению с самой пальчик, это где-то половина моего мизинца. Вот так. Разрезаем. Нам нужно немного. 2-3 слайса. После этого мы разрезаем их на кубики небольшого размера. Наши будущие крутоны мы отправляем на сковороде. Вот так. Оп-оп-оп, чуть место. Поливаем оливковое масло. Вот так с ручками все делаем. Чуть-чуть соли и черного молотого перца. И отправляем на плите, чтобы они обжарились до румяностями. На невысоком огне. И нужно на них иногда смотреть. Пока мы этого все делали, наш перец уже подошел. И сейчас я вам покажу. О, какой он горячий, горячий. Теперь смотрите, как убирается его кожица. Видите? Оп, потянули, и все, она убирается. Вот, видите? Но мы это так не будем делать, а просто под проточной водой мы это все снимем, потому что нам нужен холодный суп, а как бы перец достаточно горячий, и так мы уменьшим его температуру и будем его добавлять в наш стакан. Посмотрите, насколько красивый наш перчик. Вот эти все пятнышки, это, знаете, такая копченость придает. Просто сногсшибательно, очень вкусно пахнет перчик. Теперь нам нужно его освободить от семечки. Вот так разрезаем, чпунг, убрали. И вот этой частью вот так. О, какой он горячий, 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 горячий. Теперь мы его разрезаем вот так. И смотрим, что у нас внутри кроется. У нас кроется очень много семечек. Но мы хотим, чтобы наш суп стал такой, знаете, нежный, кремовый, поэтому нам нужно их убрать. Або просто его промыть под проточной водой. Вот какой у нас перчик получился, ни одной семечки. И теперь нам нужно просто вот так его разрезать на 2-3 половинки. Все. Разрезали и добавляем к нашей продукции. Пока мы этого все делали, наши крутоны уже готовы. Посмотрите, как они подзолотились. И теперь нам нужно их оставить, чтобы они охладились. Потому что сейчас, если мы их покушаем, они будут мягкие. А нам нужно, чтобы именно в супчике они, знаете, так подхрустывали. И это получится, когда они остынут. А теперь нам нужно приправлять наш будущий суп. Нам нужно соль, обязательно. Все это по вкусу. Добавили соль. Добавили черный молотый перец. Теперь нам нужно добавить оливковое масло. Берите хорошее оливковое масло с
вкусным таким запахом. И нам нужно где-то 3-4 столовые ложки. Сюда нам нужно добавить винный уксус, яблочный уксус, какой уксус вам больше нравится. Я лично люблю яблочного уксуса, нам нужно всего лишь 1 столовая ложка. И все, наш суп практически готов. Но теперь нам нужно добавить один очень-очень важный ингредиент, который у каждого человека есть дома. Этот ингредиент – лед. А сейчас объясню почему. Нам нужно его, скажем, где-то 6, 7, 8 кубиков. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Давайте 7, потому что 7 – это очень хорошее число. Почему нам нужен лед? Объясняю, это все очень просто. Когда ножи крутятся в блендере, они нагревают нашу смесь. И за счет нагрева смесь тоже нагревается, и помидоры начинают темнеть. Так как нам нужен красивый цвет, яркий, и чтобы они не становились более коричневого оттенка, нам нужен лед. Лед будет помогать, чтобы смесь не нагревалась, и наш суп останется яркий и очень привлекательный. Все, теперь нам нужно просто это все взбить в однородную консистенцию. Наш гаспачо готов. Давайте теперь будем его насыпать и показывать поближе, какой он сексуальный. Наше гаспачо наконец-то готово. Я его делала где-то, грубо говоря, 10, максимум 15 минут. Поэтому я говорю, это очень быстрый суп. Посмотрите, насколько он красивый. Такой, знаете, оранжевый, с базиличком. Очень красивая картинка. Давайте теперь мы его попробуем. Так. Пахнет оно очень свеже. Итак, берем чуть-чуть, вот так. Я хочу базиличек. Оп-оп-оп. Ребята, это превосходно. Очень вкусно. Он очень такой, чеснок чувствуется. Боже, это реально восхитительно. И на самом-то деле копченость от красного перца очень хорошо играет здесь с помидорками. Поэтому, если вы любите такие вид супы, обязательно сделайте. Я уверена, он вам очень-очень сильно понравится. Если вам понравилось сегодняшнее блюдо, ставьте лайки, подпишитесь на наш канал и до новых вкусных встреч. А в следующем видео я вам покажу, как приготовить по-болгарски перец капия. Все, пока!